One, two, one, two, my baby. Это было весной. Ты пришла со мной. Это было весной. Я пришел за тобой. Я принес цветы тебе в этом городе большом. Ты была тут одинока, стояла голышом. Я подошел к тебе, сказал: матрешка, не хочешь ли подолбиться немножко? Ага, ага, ты сказал бы а. Ага, ага. Come on. Ты сказала бы, не пошел бы ты нахер погулять. Долбоеб ты хренов, какого хрена подошел ты ко мне опять? А я сказал тебе: извини и за все прости. Не надо ни с кем долбиться, можно пойти просто в озере умыться. Ага, и потом я одену тебе чулки, я подарю тебе носки. Я одену тебя в джинсы, дам тебе шапку-ушанку, и ты будешь выглядеть как настоящая русская чувиха. И еще повяжу тебе платок сверху, чтоб ты не замерзла, чтоб не замерзла твоя башка. Чтоб твои мозги остались в тепле, чтоб тебе лучше думалось по весне. Это велочебуратор тебе толкает телегу, чтобы ты не ушла к другому Олегу. Потому что этот чувак хренов. Так и хочется ругаться, но я не буду ругаться, чтобы в твоих глазах не облажаться. Велочебуратор толкает тему. Он лысого гоняет по утрам и по вечерам тоже гоняет лысого, потому что у него нет тебя. Где ты, матрешка моя? Ага, это велочебуратор гоняет лысого. Он ездит на трамвае, на троллейбусе, на велосипеде крутит педали, пока ему звезды не дали, потому что милиция его догоняет, а он от нее убегает. Ага, ага. Ага. Какого хрена велочебуратор от милиции убегает? Зачем она его догоняет? Зачем велочебуратор убегает? Он что, дурак, мазафак? Нашел бы себе девчонку давно, чтобы не наступить только в другое говно, потому что они все не говно. Нет, они все говно, нет, ты сам говно. Простите, я испортил эту песню своими зубами, языками и рогами. И пошел бы велочебуратор нахер. Ага, ага. Я имел в виду, что, типа, девчонку пригрел возле водоема. Пошел бы ты, чебуратор, нахер. Кто бы тебя кусил, захер.